Две нежные школьницы самого субтильного возраста и вида так шарахнули матом в ответ на короткое слово, сопровождающее предложение «отойти», что, не дослушав полностью ответ девочек и получив портфелем с коньками по голове, мужчина сошел через закрытую дверь. Поздравим себя. Публика перестала распадаться на выступающих и слушающих. Едины все участники дорожного движения. Наличие в руках фагота или Ромена Ролана не дает хаму возможность надеяться, что перед ним интеллигентный человек. Усиленные занятия карате и знание мата без словаря приближают час всеобщего трамвайного равенства. Спасибо за внимание.